Мороз дает. Резина закоченела. Вся маленько скоет. О, рыбки маленько подловили. Переделываем костер. О, рыбка прет. Хорошо. Вот примерно построили стенку. Угли нагорели. Потом эту чурку можно убрать. И вот эта вся стенка будет нас греть. Как-то так. Красава горит. Ближе пламя, да? Ну вот, стеночка почти готова. Стабильно огонек добились. Видно где. Видите, как замерзлось. Стало отходить. Тут также. Теперь отойдут сапоги. Будет приятно в них спать. Красавчик. Видите, как угли нагорели. Тепло будет. Мой лучший вариант костра. Ну, какая прелесть. Вот это значит стенка. Сел перед ним, и там тепло. И никак вы не говорили бы, что Надя. Вот Надя, сел, ровно греет вас. А не какой-нибудь там тунгусский или какой-то с одного бревна. Одно бревно вас не будет греть. А вот это греет. И именно изготовлено это все из сырины. Если сушина, то пыхнуло и все. А этот, видите, угли дает и греет хорошо, и тепло, и долго. Вот видите, теперь все 4 сырины, когда угли нагорели, они работают сами на себе. Стоит маленькую веточку бросить, угли образованные отдают инфракрасное излучение, и вам тепло. И тепло, заметьте, от 3 бревен сразу, как вы сидите. Вот, если у вас одно бревно, 2 бревна, вот по пояс будет греть, по пояс. А так 3 бревна как раз сидящего человека греет полностью. Если будет у вас сушина где-нибудь, то сушина будет быстро гореть. И вам приходится отсаживаться от костра, когда сушина будет гаснуть, подсаживаться. Вот так вот, видите, все работает. Маленький сучок бросили туда, и все заполыхало вновь. Долгий, теплый и правильный костер. Если вы в тайге померзнете маленько, все равно придете к этому правильному варианту, чтобы именно строить вот такую стенку из 3 сырых. А сюда можно, конечно, ставить сушину. Ну, поперечину вот эту. Ну вот снизу всего 2 подбросил. Вот. Сбоку как раз и ничего не мешает, весь жар к нам. Если есть напарник, то он тут с другой стороны тоже садись. Греет хорошо.
Сейчас в этом костре все сырое. Нет ни одного сухого деревца. Весь огонь всегда разводится на углях. Если кто не знает, пускай теперь знает. Уголь, главное, чтобы не сырой был. Сразу он даст огнево, даст угли. А морозец точно не знаю. Сейчас вам покажу маленькую вещь. Так, а что у нас камера? Камера не вот тут уголек перевернули, либо эту плашку вот тут перевернули, либо тут разводить, либо тут. Ну, ночка, видите, носочки стоят. Если бы они были влажные, у меня бы все это в ногах бы замерзло. Простуда бы однозначно не от грязи, а от холода. Все замерзло. Вон изморозь какая. Дрожит бедняга. Холодно. О, сагудак. Это замерзло, да? Отличная тайга. Вот тебе и сало. Видите, как потихоньку тянет.